Volkswagen Polo, 2011 год выпуска, пробег 93 тысячи с копейкой. Вот, стал у двигателя какой-то посторонний звук, шуршание. Снял ремешок, надавил прям рукой ролик, ставил сюда вот саморез. Лучше, конечно, гвоздь какой-нибудь потолще металл ставить. Ну ничего, это хватит. Ну и что мы имеем? Сразу проверяем все. Значит, ролик. Покажу, показать-то. Подшипники зашуршали, надо менять. Сразу же смотрю помпу генератора. Генератор в неплохом состоянии. Не качается, не шуршит. И помпу. Смотрим теперь. Все, загудели подшипники. Слава богу, ничего не потекло. Вот. Полик 11 года, без кондера. Так, ремешок у нас прекраснейший. Все клины ровные, не потресканные. Вот. Будем собирать. Наверное, сейчас я ролик сниму. Вот. Ну и придется помпу заказывать. Так что вот такие вот дела. Надежное устройство сниму. Помажу подшипник. Вот. Разберу, покажу.